башня теперь в тумане. Издалека, кстати, было намного больше видно, что верхушку я Слышь, называется автоцентр. Автоцентр. Я же забыла, столько раз о ней говорю, что забыла. Ее внизу остекляют. А еще выше будут строить? Или вот эту вышку надо, да, застроить? Еще выше, да. Видимо, центральное основание такое. Там уже не видно, сколько этажей написано. Но больше 30, потому что 30 и еще штук 10, наверное, нас построили. Внизу какие-то аппендиксы мелкие делают. Всем приветик, у нас сегодня суббота, и мы едем на дачу. Встали мы рано, часов 9, я даже, наверное, еще раньше, пока долго собиралась. Погода у нас 4 градуса было, обещали до 7, и пошел какой-то мелкий дождь. Но надеюсь, что все равно на свежем воздухе будет классно отдыхать. Сейчас золотая осень еще, очень здорово на улице, красиво, затишье такое, ветра нет. Вот сейчас дождик немножко моросит. Я одела теплый свитерок. Сейчас в машине пока разделась, тепло. И, как всегда, шарф намотала, чтобы ничего не заболеть. Шапочку взяла на всякий случай. В общем, утеплилась. Классно будет. Ментов много? Да. Ну, сейчас суббота, ментов много. Еще 3 экипажа, чтобы с двух сторон. Слушай, они вот по всей еще... Нет, не они стоят. Вот, а везде рыбаки ловят рыбу, где водоемы есть. Сейчас, наверное, самый хороший клев. Я надеюсь, что мы помоемся в бане, попаемся, потому что сейчас все заболевают, кашляют, чихают. И, в общем, такое состояние пограничное с болезнью. Тоже какой-то насморк постоянный. Не очень. Я ничего не красилась. Отдыхаю. Взяла только всякие скрабики с собой для бани. Церковь белая смотрится на фоне черного неба. Все красивее погода стала. Купается кто-то? Да, конечно, все купаются. Там на лодочке кто-то рыбу ловит. И мужик, слушай, стоит. Не знаю, с ребенком просто. Подлый? Мужик подлый? Почему подлый? Я не вижу отсюда такого. Видишь, ну. Так что золотая осень еще красивее. Никого нет, слушай, на озере. Одни утки. Вообще. Погода сначала солнышко вышло, но ненадолго. А сейчас что-то опять моросит. 2 рыбака сидят. Да, такое пустынное все. Все равно погода классная. Сколько градусов? 7 градусов обещали. Клубника в конце октября. Нормально вообще. И цветет вовсю. Это аномалия, по-моему. Заморозков еще нет. Обалдеть. И здесь тоже куча ягод. Октябрьский сорт. О, дела. Жучок. Из курочки. Что-то мало его получилось только. Кило? Кило. Пахнет вкусно. Мне в последнее время больше всего нравится такой. Мы сюда брали 1,5, поэтому кажется, что мало. Почему мы не стали на вес брать? Там Очередь четко было. большая. Мы уже поехали на дачу. Я одела старую куртку свою дачу. Шарфик завязала. Что-то мы из машины вышли, так холодно было, просто кошмар. Я подумала, что все, надо все носки, все одевать. Но сейчас нормально. Я уже согрелась. Даже какое-то солнышко. Я решила тут в лесок пойти. Сейчас покажу вам, где мы ходим. Вот эта просека, которую я пришла. Лес уже такой опустевший, все листья облетают. Я одела сапоги, чтобы на всякий случай, мало ли, уже какие-то будут. Уже все пустое, все облетело. Лес, конечно, очень изменился. Вот здесь вот он пустой совсем. Так тихо, вообще классно. Птичка какая-то поет вдали. И даже солнышко вышло уже немножко. О, классно как. Сейчас пройдусь немножко, пойду обратно. Сейчас мы шашлык готовим. Кушать будем, потом, наверное, гулять пойдем в огороде, чем-то поковыряемся. Все уже такое осеннее. Ой, как хочется дышать полной грудью. Настолько это все классно, в свежем воздухе гулять.
лесу идти, шурша листьями. Класс. Всегда любила бывать на природе. Туда дальше не пойду, там все бурелом целый. Где-то бензопила вдали. Березки. Все уже, все облетело. Что сейчас середина октября у нас. Но на улице вот когда мы поехали, было мне сначала очень холодно. Это, наверное, после теплой машины. Я вот все напялила на себя скорее, что есть. О, какой-то грибочек. Думаю, несъедобный, это точно. А сейчас мне даже жарко. Ну ничего, тихо, так ветра нет, вообще классно. Сейчас я выберусь обратно на тропинку. Пойду к шашлыку, который готовится. О, папоротники такие красивые. Всегда хотела сделать гербарий какой-нибудь или альбом с такими засушенными травами. Не знаю, сейчас уже поздно собирать. Красивый. Тоже сухой уже, какой листики скручиваются. Но есть еще и куча желтых деревьев, там вот даже вдали виднеется клен, по-моему, да. То есть пока по трассе ехали, еще было куча. Пойду обратно. В саду, кстати, очень много трав, очень много цветов. Поэтому тоже потом сниму отдельное видео, как всегда. Я думала, что меньше георгины красивые растут. Там желтенько, как видно на просеке. Класс. О, телефон садится. Сейчас поставлю на зарядку, потом все поснимаю попозже. Как это сгорит птица. Долго я буду убирать эту кучу. Ага. Навалили прямо на это место. А есть какие-нибудь перчатки? Есть, конечно. Ой. И домой, и там. Как уже, да? Я хотела на лавочке посидеть, но, к сожалению, там очень мокро. Не факт, что разгорелось. Какая это попытка? Не знаю, мне первая. На шапку обратно. Да, давай мою шапочку обратно. Здесь вообще сзади такая синева. Давай шапку. А я сама не натяну ее. Вообще мокрый. Одень мне шапочку. Да не... А! Нормально. Нормалек. По-моему, прекрасно ходить на даче в дурацкой шапочке. Так это вот горит то, что сухое. И дождь пошел. Мне кажется, зря запалили. Может, и зря. Это то здорово. Только все синее вокруг. Вообще темнота какая-то. Темнота. Туман какой-то пошел. Может, мелких подкинуть? Надо. Ну давай. Чё?
Веничек у меня есть какой-то. Так он, наверное, только дым даст. Он, наверное, мокрый уже. Что ты делаешь? Так сразу темно, от него от костра еще больше. Тут светло, а зато дальше. О, какая домовуха. Это грязь, да. Какая моя? Ну, это же парится грязь. Я не паялась веником. Ну ладно, моя грязь, папина грязь. О, Черный такой, да. о, как пошел. Вообще чернота. Уже темная-темная. Тепло. Будешь ворошить что-нибудь, а? Или это гиблая затея? Все равно что-нибудь загорится. Все равно дождь идет. Так, чисто, знаешь, для света костер. Не судьба. Не хочется.